Это не работа, это служение. У нас нет суббот, воскресенья, вечеров, праздников, потому что беда с человеком может случиться в каждую минуту. Оттого труд омбудсмена Татьяна Москалькова называет миссией. Своим многолетним опытом уполномоченный по правам человека в России делится со студентами КФУ. А это тысячи историй людей. К примеру, когда семьи не могли выплатить кредит из-за скачка валюты. Немало случаев и в период пандемии. Молодой человек был привлечен к административной ответственности в виде штрафа. Он объяснил, что он был на улице в 6 утра на пробежке, что вокруг людей не было, и он никого не мог заразить. Мы добились, что все-таки штраф этот был снят с него. Это лишь малая часть проблем, с которыми приходят люди. Особого внимания, по мнению омбудсмена, заслуживает работа республики. Опыт Республики Татарстан сегодня используется и другими регионами. Первое – это достаточность мер для того, чтобы помочь людям во время пандемии. Второе – это соразмерность, адекватность необходимости принимаемых мер. В связи с этим у студентов возник вопрос. Как мотивируете себя каждое утро просыпаться и работать во благо народа? Честно говоря, я себя каждое утро не только мотивирую на благо народа, но и есть другие мироощущения. Каким образом Институт уполномоченного по правам человека в Российской Федерации работает с молодежью? У нас есть еще уполномоченные по защите прав ребенка. Мы взаимодействуем с ними. Правовое просвещение населения, помощь в поиске путей выхода из непростых жизненных ситуаций – это одни из важнейших задач аппарата уполномоченного, отвечает Татьяна Москалькова. Вот уже 20 лет с ней успешно справляются в Татарстане. За 20 лет существования в регионе уполномоченного тысячи, сотни тысяч людей получили надежду на восстановление прав. А в ряде случаев, во многих случаях, и восстановление нарушенных прав. К слову, в республике наравне с Конституцией действует своя стратегия по правам человека. В ее реализации задействованы все органы власти. Создан Центр прав человека при Казанском федеральном университете. Мы смогли определить перечень категорий граждан, которые обладают правом на получение бесплатной, квалифицированной юридической помощи. Каждый из сидящих в зале вносит свой вклад в защиту прав жителей Республики Татарстан и, нужно сказать, выполняет ту самую ответственную и важную миссию правового просвещения. И эту работу продолжит Сырия Сабурская. Татьяна Москалькова поздравила ее с продлением полномочий омбудсмена и вручила памятный знак за заслуги в защите прав человека. Зарина Ахметова, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. Все новости дня в выпуске программы «Новости Татарстана» на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.